Малая Родина – это не только земля, где родился и вырос человек, но и место, которому он посвятил свой талант, свои силы, свою жизнь. Как хорошо, что есть на большой земле места, возвращаясь куда понимаешь, что возвращаешься домой. Лисаковск. Очень многие гости города отмечают особую его ауру. Здесь приятно жить, приятно творить. Лисаковская земля прославлена целой плеядой талантливых музыкантов, спортсменов. Тема любви к родному городу проходит лейтмотивом по творчеству всех местных поэтов. Вот и в стихотворении Василия Ланкина «А у Родины нет цены» звучит эта неподдельная любовь. Повезло нам родиться в месте, где гремел новостроек марш. Мы росли с Лисаковском вместе, он и друг, и ровесник наш. Хоть размерами не приметен, обойдете за час пешком, а на улицах каждый третий, пусть не друг, а на вид знаком. Города есть получше вроде бы, но сравнения не нужны. Лисаковск – это наша родина, а у родины нет цены. Здесь знакомы уже до крохи каждый дворик, и дом, и куст, казахстанского ветра вздохи, серебристого снега хруст, наших дач деревенский воздух, тишина городских аллей, а во время прогулок поздних многоцветие ночных огней. И нигде не найти дороже нам и желания стороны. Лисаковск – это наша родина, а у родины нет цены. Если кончится все разлукой, то ночами в чужих местах будет он нестерпимой мукой навещать нас в красивых снах. Будет сниться родная речка, тишиною воды дразня, и скамеечка у крылечка, на которой без нас друзья. И чем дольше в разлуке пройдено, тем яснее, являясь в сны, будет звать и тревожить Родина, доказав, что ей нет цены. Шевченко Таисия, трагично рано ушедшая, не успевшая завершить начатые проекты, осуществить многие планы. Она безумно любила людей и наш город, в котором состоялась как человек и поэт. Это похоже на жажду, на голод. Снова в душе тяжело и нескладно, где-то остался мой маленький город, и не найти мне дороги обратно. Ты моя песня, мечта и надежда, первых стихов непокорные строчки. Ты далеко, но ты мой, как и прежде, солнечным днем и сияющей ночью. Снова зима и сковал тебя холод, мой теплый и ласковый остров. Легкой рукой ты махнешь на мой город, в сердце кольнешь светлой памятью остро. Ты уж прости, что с тобой я в разлуке, жизнь ведь такая, мой друг, непростая. Ветры твои, словно добрые руки, всюду находят меня и спасают. В стихах Зои Александровны Сатировой звучит музыка. В них гармонично сочетается чистота первой талой воды и аромат последнего осеннего листа. Это можно прочувствовать и в стихах о родном городе. Ветер тучи разгоняет, словно нитка солнца луч, листья клейкие листает, родником сбегая с кручи. Речка наша небольшая, глубина видна до дна. Часто у реки встречают праздник, счастье и весна. Городок наш небольшой, но красивый и зеленый. Рады здесь у нас гостям, близким и едва знакомым. Иван Иванович Сенченко писал о себе так. «Я не литератор и не журналист, по профессии инженер-электрик. Но желание рассказать о людях, с которыми мне посчастливилось работать и встречаться в первые годы строительства и становления Лисаковска, побудили меня взяться за перо. В моих очерках страницы истории города, судьбы его жителей и пути дороги, которые привели их в Лисаковск. Любимому городу были посвящены стихи, некоторые из которых были положены на музыку. В пробуждавшейся степи плыл туман над долом. Лисаковск во мгле стоит, за рекой Тоболом. Но рассеялся туман, заблестев росою, и мой город, талисман, наяву со мною. Весь измотанный дорогой,
Мчусь к нему в объятия. Обнимает он с порога, как на свадьбе сватья. В мыслях шлю я вам привет, городу и дому. Мне в ответ зеленый свет к очагу родному. Я от встречи такой нежной становлюсь добрее. Да и город чистый, свежий, сам мне душу греет. Стихи Раисы Николаевны Сафроновой пронизаны искренностью и добротой. Весь окружающий мир изображен как бы в лучах восходящего солнца. Все молодо, красиво, свежо. Мой городок загадочный и милый, дивит своим радушьем, добротой и утопает в скверах тополиных, манит к себе березовой красой. Он у топола в дымке предрассветной раскинулся, огнями замерцал. В моей судьбе ты как причал заветный, любовь и радость и печаль. Мой городок мне стал еще роднее, традиций и укладов всех не счесть. Коль песнь звенит и сердцу веселее, здесь завтра, несомненно, счастью цвесть. Признание в любви к родному городу можно встретить и в творчестве молодых поэтов. Вот одно из них от Нукумова Адильбека. Я часто слышу от друзей, когда зову к себе их в гости, что Лисаковск наш им теплей, и люди здесь добрее, без злости. И так приятно самому, когда есть чем-то похвалиться, пройдя по каждому двору и красотой насладиться. А отличает город наш та чистота и тот покой, словами что не передашь, а ощущаешь лишь душой. Особенно всю красоту и мощь тепла и притяжения заметить можно в ту пору, когда уедешь на мгновение. И начинаешь ты скучать по тем дворам и жизни яркой. С друзьями мог всю ночь играть без грусти, бегая по парку. И если разлучить судьба, покинуть Лисаковск придется, у всех в душе он навсегда, и каждый вновь еще вернет. Ну и, конечно же, нельзя не упомянуть Юрия Лаптева, автора Лисаковского вальса, написанного в 1995 году в соавторстве с Николаем Осокиным. Вальс звучит вот уже почти 30 лет, и можно сказать, что он является одой городу, так как в каждой строчке слышна неподдельная любовь к родному городу. Городов много разных на свете, но скажу вам того не тая, что на этой огромной планете есть один краше всех для меня. Прост уютен и полон он песен в свете дня и вечерних огней. И еще по-хорошему тесен от подруг и от верных друзей. Лисаковск, Лисаковск, мы живем с тобой жизнью одной. Город мой, синим небом над тихой рекой. Он один для меня, как и прежде, с каждым годом родней и родней. Город веры, любви и надежды средь седых кусанайских степей. Здесь прошли мое детство